Друзья, привет всем, кто изучает русский язык с каналом Rustories. С вами снова Андрей с новым рассказом. У нашего сегодняшнего героя весьма необычное хобби – энтомология. Проще говоря, он ловит и изучает бабочек. Давайте узнаем подробности из его рассказа. Итак, поехали. Я заболел насекомыми в 5 лет. Именно в этом возрасте я обнаружил, что вокруг нас живут интереснейшие существа – стрекозы, жуки и бабочки. В детском саду я отдавал предпочтение стрекозам, ловил их, изучал и отпускал. Однажды я заболел, и друзья принесли мне жука. Так появилась новая страсть. Жуки, похожие на маленькие танки, произвели на меня сильное впечатление. А вот бабочки тогда казались мне хлипкими и ненадежными созданиями. Перелом произошел в школе, когда мне в руки попала специальная коробка для коллекционирования бабочек. Так у меня появились первые экспонаты. К концу школы у меня уже была небольшая коллекция. Сделать выбор профессии мне помогла первая экспедиция на Дальний Восток, куда я попал совсем случайно. Дальневосточные трофеи стали основой моей будущей коллекции. Я поступил в университет учиться на географа, и экспедиции стали следовать одна за другой. Мои друзья шутят, что по фотографиям из моих экспедиций можно изучать географию. Ведь я объездил не только всю Россию и ближнее зарубежье, но и экзотические страны по всему миру. Папуа, Эквадор, Перу, Центральноафриканскую республику. И, конечно, когда у меня было свободное время, я ловил бабочек. Техника охоты на бабочек очень простая. Выслеживай, бегай, накрывай сачком. Правда, со временем у меня появились некоторые секреты. Например, в Перу, когда я ловил морфидов, очень больших и красивых бабочек, я использовал алкоголь. Брал перезрелые бананы, мял их и добавлял ром. Бабочки обожали мой ромовый коктейль. И через некоторое время, совсем как люди, уже не могли летать и двигались с большим трудом. После этого их можно было брать голыми руками. Однажды на Филиппинах я поймал красивую гусеницу, которая дома превратилась в куколку. Куколку я положил в шкаф и забыл о ней. А под Новый год открыл тумбочку и ахнул. На полке сидела красивейшая бабочка огромного размера. Это самая большая бабочка моей коллекции. Она называется цербер. Коллекционирование бабочек – дорогое хобби. Поэтому для многих специалистов это еще и бизнес. Тут важно найти деньги на первую поездку, съездить куда-нибудь на Амазонку и купить бабочек у туземцев. Для многих племен
ловля и продажа бабочек являются настоящим бизнесом. Рассортированные бабочки стоят дороже. Смешанную коллекцию можно купить совсем дешево. Дальше нужно подготовить коллекцию к продаже и отправляться в Европу на какой-нибудь симпозиум или конгресс натуралистов. Как правило, после официальных мероприятий организуются ярмарки, куда собираются коллекционеры со всего мира. Самые богатые и выгодные покупатели бабочек – японцы. Если им понравится твоя коллекция, то вырученных денег хватит на 2 новые экспедиции. Очень ценятся за границей российские бабочки, потому что западные и восточные ученые и коллекционеры не очень любят приезжать в Россию. Дешевле и комфортнее купить или обменять бабочек на международных симпозиумах. По экзотическим странам я езжу больше для того, чтобы наловить бабочек и заработать себе на жизнь. А область моих личных интересов – редкие бабочки Тянь-Шаньских гор. Внешне они не впечатляют, маленькие и серенькие. Но чтобы добыть их, нужно спускаться на веревке с отвесных скал. Каждый новый экземпляр – это приключение, часто с риском для жизни. Но о риске не думаешь или думаешь уже потом. Ведь когда я вижу бабочку, мир и время для меня останавливаются. Друзья, а как вы думаете, можно ли назвать коллекционирование бабочек интересным и увлекательным хобби? Или все-таки ловить и убивать этих прекрасных созданий ради собственной коллекции несправедливо жестоко? Как всегда, жду ваших комментариев. А у меня на сегодня все. Спасибо, что смотрели это видео. До встречи в следующих выпусках. Огромной вам удачи и пока!